призываем депутатов не допустить исторические ошибки, не назвать город черным, именем угнетающим жизнь, а дать ему имя Светломорск для светлого будущего людей. Это 500 подписей, вот у меня в руках люди передали. Дякую, Это... Василий Васильевич. Они подходили и с этого привода, например, в особисто зі мною разговаривали, но с таким же самым успехом, по мы можем переименовать Черное море. Наскільки воно несе на собі там певну негативну енергетику. Бо, справа, море, так, справа в тому, що їм було пояснено, що вони можуть звернутися зараз, коли вже вийшли сроки, вони можуть звернутися безпосередньо до Українського інституту національної пам'яті. І якщо треба, щоб там, наприклад, я став посередником звернення, то це за двох і Вони мають мої координати, і відповідно, якщо буде треба, то я тут допоможу. Тобто це просто буде розглядатися як ініціативна пропозиція. Я хочу сказати, що наша фракція відродження придерживається від цього голосування. Почому закон приймав блок Петра Порошенка. Блок Петра Порошенка зібрав підписи Величовського, Вілічова, скидав три місяці. Чтобы не племновывали город, ничего не добился. Мы голосовали по ради против. Мы будем воздерживаться и здесь. Я считаю, что это не тот вопрос, который сегодня является. Вот это на то, что, это да, то, что извините, я договорюсь. Я, я вам дал слово. Господин, да, этого, я, испан, я вам я это дал это слово для вопроса, присядь. а не для выступления. Присядьте. Присядьте, не надо здесь на руках пригласить. Я повторяю еще раз. Не ведите себя небосхов. Я повторяю еще раз. Господин, ведите себя правильно. Вам дали слово для вопроса. Задали вопрос, сразу. Все, все, все тема закончена. Уважаемые коллеги депутаты, я обращаюсь к вам. Так, тихо, тихо. Я обращаюсь к вам. Значит, это ваши люди, это наши люди. Это жители города Ильичевска. Такие же, как, такие, такие, точно как и вы. вы позорище. Вы позорище. Значит, я хочу вот о чем поговорить с вами. Коллеги, давайте научимся. Мы же не, не, не в колхозе. Колхоз, да кого вы учите? Нет. Депутатов или гопников? Кого вы здесь учите? А ну, я слушаю, я, всех, я, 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 слушаю я, всех. Я слушаю всех. Кого? Всех слушаю. Я кого слушаю вас? всех. Значит, депутатов я, учить не надо. Значит, Пугачев, все тоже научись, пожалуйста, вести себя. Значит, у нас есть регламент. Мы договорились. Давайте будем работать грамотно, цивилизованно. Если вопрос, вопрос. Тогда задавайте вопросы. Значит, у нас принципиальная позиция моя такая. Что, мы подводим черту, будем голосовать. Вам, Я повторяю, будем голосовать. Вам. голосовать. Пожалуйста. Валерий сбора подписей, чему он привел? Куда вы обращаетесь в том, чтобы внести внесли изменения в закон и какие решения принимались только на референдуме? Есть ли какие-то письменные обращения? Вы задали вопрос, все, садитесь, садитесь. А? Да? Значит, вот то, что, скажем, была инициативная группа собрал Богачук, это то же самое, что мы собрали 16 тысяч подписей о а не города. Это сказать, то, что я обращался к спикеру парламента, не решили. Обращался к депутатский комитет местного самоуправления, то же самое отказали. Четко стоит позиция. Есть закон, никто его менять не будет. Не примем мы, примут за нас. Вы хотите получить Бугова? Получим. Точка. Третьего не дано. Вот если бы дано было, поверьте, я бы вместе с вами стоял бы на одной стороне баррикад. Но вы хотите поиграть? Поиграйте. Значит, повторяю еще раз. Мы решение можем сегодня не принять. У нас есть обговорение. Они о на нашем решении знают. Какой примат, такой будут. Но я ко всем жителям города скажу, что вот Ведроджиня, и она полагаю, что там еще Батьевщина, сорвали правильное название города Личевска. Честь имею. Ставлю вопрос на голосование. Кто за то, чтобы принять пропозицию еще до применения места Ильичевска, прошу проголосовать. Кто за? Значит, нет. Ставлю просто голосование, пожалуйста. Считайте. Кто за? Не стесняйтесь. Считали. Себя. 19. Решение. Да, я 20. Решение принято. Спасибо. Спасибо, Александр Александрович. Да, кто против? Пожалуйста. Кто, кто против? Да, кто против? Ну понятно. Кто против? В руки поднимайте. Воздержались. А кто воздержался? воздержался? Пожалуйста. 20. Сколько? 20. 20. Сколько? 4. Кто воздержался? Значит, против нет, воздержался 14. Все решение принято. Хорошо, переходите к другому специальному. Пожалуйста, включайте.